Открывал концертную программу народный коллектив ансамбля русской песни «Сударушки». Подхватил эстафету коллектив казачьей песни «Вольная станица». Праздник был душевным и теплым, и несмотря на дождливую погоду, настроение у десногорцев было солнечным. Сегодня прекрасный день, День Победы. И я хочу всем людям пожелать здоровья, счастья, чтобы они никто не болели, не душевно, чтобы во всей семье была радость, покой. И с Днем Победы всех! Очень хорошо, когда у нас мир над головой. Большинство из присутствующих имеют свою историю, связанную с войной. Они с гордостью делились боевой судьбой своих прадедов. У меня два прадедушки, они были на фронте. И вдвоем были на одном фронте, Белорусский фронт, в войсках Рокоссовского воевали. Один дошел до Праги, другой в Беларуси остался. Вот, ну их уже, к сожалению, нет в живых, но я их помню. Продолжил концертную программу образцовый вокальный эстрадный коллектив «Калибри». Диана Байбарина исполнила песню «Письмо, пришедшее с войны». Александра Бурдова – песню «Молитва». Много проникновенных песен подготовили артисты для десногорских зрителей в тот день. О хорошем настроении горожан заранее позаботился Центр культуры и молодежной политики. Центр культуры и молодежной политики приготовил сегодня замечательный концерт, который был наполнен огромным количеством патриотических песен, великим духом, духом победы. Еще раз с праздником, дорогие десногорцы! Ровно в 7 часов вечера на площади возле городской эстрады наступила тишина. Остановись, подумай, какой ценой завоевано наше счастье. Объявляется всероссийская минута молчание. После того, как город почтил память участников той войны минутой молчания, поздравления и праздничная программа продолжились. Порадовать десногорцев своим творчеством приехали и гости из города-героя Смоленска. Ансамбль патриотической песни «Трассера» завершили концертную программу поздно вечером, после чего долгожданный победный салют озарил мирное небо над Десногорском. И даже проливной дождь не испортил в тот день большой праздник и яркий салют в честь Великого Дня Победы. Виолетта Ефименко, Виталий Степанов, Юлия Соболева, Светлана Разганова, Десна ТВ.